Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм. Єдіна організація, яка підприємцям, які в місті уборку вулиць в місті, це є комунальне підприємство Пежиров. Люди, роботницькі, прості, зранку йдуть по бульвару і вбирають те, що звиняюсь на свинячі вчора або ночі сьогодні. Люди, которые сидят на лавочках, плюют, семечки, окурки бросают, чипсы, пакеты, бутылки валяются. Просьба. Если надо изменить график работы этим сотрудникам, меняйте график работы, чтобы люди, которые убирают после тех, кто это свинячит, составляли протокол в отношении этих лиц. Потому что если человек не понимает уговорами, тогда его наказывают деньгами, так как в Европе. Штрафы достаточно приличные. В кодексе предусмотрены штрафы для физических лиц от 340 гривен. То есть вот у нас уже есть прецедент, когда человек бросил акурок, и за этот брошенный акурок как нарушение правил благоустройства, был составлен протокол, было заседание админкомиссии, он был привлечен к ответственности в виде штрафа 340 гривен. Это минимальная сумма штрафа, 340. Причем он ее заплатил этот человек. Я думаю, в следующий раз, прежде чем бросать окурок и думать о том, что он заплатит за это 340 гривен, он подумает. По мягкой кровле за неделю выполнено 939 квадратных метров кровли. По лифтовому хозяйству из 141 лифта 8 находятся в длительном простое, из них 3 разворованных. По саночистке города за отчетный период производилась уборка города и вывоз мусора вывезен смет 178,2 кубических метра. Убирались улицы Бульвар Свободы, 8 марта, Хмельницкого, Гагарина, Европейская, Казацкая Славы, Парк Славы, Парк второго микрорайона, Парк 80-летия Днепропетровской области. Значит, по ремонту асфальтобетонного покрытия за текущую неделю выполнено Ремонт улицы Кропоткина 59 квадратных метров и внутридворовые. Итого 13,8 тонны асфальта уложено, 115 квадратных метров заасфальтировано. Оформлено 120 протоколов на админкомиссию по статье 152. Два. То есть у нас нач... уже в июле город начал погружаться в листья. Сегодня я вижу, ваши сотрудники участка благоустройства добросовестно работают, как обычно, как это было, наверное, 10 веков, 20 веков назад, и, наверное, было в древнее время, убирают это при помощи совка и веника. В этой связи просьба. Первое. Все-таки обратиться в область за бюджетные деньги, возможно, будет приобретение пылесоса, то, что я просил для уборки города Желтой воды. Такой пылесос есть в одном из городов Нерпетровской области, он не используется. Вот. Есть вариант передать его нам, если они не используются как вариант, но это скандальный вариант. И второй вариант попросить область все-таки такой пылесос передать на город. И второе, это у вас есть автомобили, 4 автомобиля МАЗ, универсальная, там есть щетки. Андрей Петрович, просьба, разберитесь все-таки, в конце концов, кто-нибудь разберется с этими МАЗами, как щетка, там, там должна работать щетка сметка, которая цепляется, как на ПМ-130, на базе ЗИЛа-130. Бочки, я видел, цепляются, щетка, там, пожалуйста, разберитесь, как прицепить щетку, чтобы осуществить механизированную уборку города Желтой Воды. Процент проплат значит, в июле за июнь месяц составляет 95%. Процентов. Вот, ну, по злостным неплательщикам, значит, это у нас на сегодняшний день такие предприятия, как ЖВК-26, значит, Желтовод Теплосеть. К сожалению, сюда в этот список попадает уже и КП в ЖРЁ. Значит, Агроцех Желтореченский, сумма просто непостижимая долгов, 6 миллионов 977 тысяч. Вот, Восток Руда, которую мы отключили, и она, как говорится, не имеет сегодня водоснабжения. Сумма также большая, 480 тысяч. Все судебные по всем этим предприятиям, кроме пожаров, на сегодняшний день в наличии. Вот, но пока, пока результата мало. Значит, вот, допустим, по Петровскому сельскому совету, миллион двести семьдесят восемь, все судебные прошли, вот, ну и в том числе судебные по утверждению графиков погашения данной задолженности. На сегодняшний день этот населенный пункт в полном объеме выполняет свои обязательства по погашению задолженности и оплате текущего потребления водоресурсов. Ситуация должна разрешаться либо погашением долга либо отключением либо отключением от воды то есть здесь вариантов других я так понимаю нет потому что долг... да, договорные отношения в нашей стране запрещены запрещены и суммы долга день... там просто катастрофические. Да. предприятие ж, ну не может же так просто поставлять товар и не получать за это деньги мы пеняем водоканал у нас убыточный а мы же забываем о том что за все что надо платить значит маленький тариф или высокий тариф но тем не менее то есть в конце концов обжалуйте тариф если он высокий в частности по тарифу вы планировали тариф в сумме поставка и отведения 21 с чем-то, да? Планировалось. Значит, 21-23 на сегодняшний день, это что касается той корректировки тарифа, будем так говорить. Какой тариф будет у нас сегодня? Значит, я докладываю. 21 июля соглас... состоялось заседание НКР значит, в форме открытого слушания, вот, на котором было Ухвалено рішення про встановлення тарифу для КП «Дор». Тариф на послугу з централізованого водопостачання холодної води для мешканців багатоквартирної забудови 10,59 гривень за один метр кубічний. Тариф на послугу з централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем для мешканців багатоквартирної забудови 10 64 гривень 64 копійки. Всього разом послуги складають 21, 21 гривна 23 гривень. Копійки з ПДВ за один метр кубічний. Різниця між тим тарифом, що був, і цим тарифом, який ухвалено, розрахунки ухвалено. Гривна 73. Після офіційного оприлюднення та набуття чинності постанови, яка буде уже коли вона буде, ми поки не знаємо про встановлення тарифів. Підприємство в засобах масової інформації, газетах та на. классном официальном веб сайте будет размещена информация про размер вот этот и дату введения в силу значить данного данных тарифов. То есть пока вот предварительно расчеты ухвалены, но постановой пока не оформлено. К сожалению, действительно. Серьезная проблема в районе, в районе улицы значит, Народу и правда много доходит. У нас тут периодически нам приходится администрации там участвовать в, в таких импровизированных митингах, когда, допустим, приезжает машина, привозит товар, овощи, в частности, привозят на рынок и не могут доехать до рынка, потому что улица, проезжая часть, забита людьми. Вот, приходится их там раз, разводить по сторонам, успокаивать, объяснять им предлагать им. Значит, КПРТП в свое время делала отвод земли дополнительный. Значит, там у нас для сезонной торговли выделено 500 квадратных метров дополнительной территории, за которую мы добросовестно платим земельный налог. Вот. В общей сложности для рынка размером 50 метров на 60 земельный налог в объеме 24 тысяч гривен в год. Довольно серьезная нагрузка, при том, что эта земля пустует. Мы этих людей предлагаем им перейти туда, чтобы они не создавали проблем на тротуарах, на проезжей части. К сожалению, невозможно их убедить. Они должны стоять на воротах, ловить за ноги прохожих и отбирать доход у предпринимателей рынка. Конфликтная довольно-таки ситуация. Опять же, все то, что на рынке торгует, продается. Сейчас, особенно в такую жару, подлежит тщательной проверке. Лаборатория проверяет. Сейчас бахчевые пошли. Вот, как известно, первые, первая бахча, она обычно всегда у них повышенное содержание нитратов. Вот. А то, что продается на улицах, неизвестно. Потому что есть случаи, когда не допускается к торговле, продукция. А вот. куда она потом уходит, вам неизвестно, да? Ну, неизвестно. Даже бывает, рассказывают, что в магазины сдают свободно, без, без вопросов. В магазинах не проверяется, в некоторых. Не говорю, что во всех. Вот. Ну, также уборка после каждого дня торговли на наших плечах. Мусорные контейнера наши. У нас решениями исполкома утверждается конкретный перечень с фамилиями, имя, отчеством и должности, должностью человека, который от коммунального предприятия вправе составлять протоколы об административном порушении. В данном случае я усматриваю два нарушения. Это нарушение правил торговли и нарушение правил благоустройства. По правилам благоустройства без проблем у нас решение исполкома, мы утверждаем список по каждому предприятию, каждому учреждению, организации, лиц, которые вправе такие протоколы составлять, пожалуйста, Дайте двух человек, я считаю, вам достаточно одного-двух, двух на постраховку, если второй в отпуске или, или болеет. Мы такие полномочия даем, протокол с 340 гривен, но извините, эта сумма приличная. И пусть, стоят, и пусть стоят, а вы будете собирать протоколы, и мы будем эти деньги брать в бюджет. Ситуация, которая возникла в 2000, с 2015 года, в связи с тем, что в государстве денег, как и на другие цели, не хватает. В связи с этим было принято решение, которое было закреплено в законе Украины о государственном бюджете на 2015 год. В соответствии с этим законом, если государственных средств на содержание, в том числе СМСЧ, не хватало 9, то дельту эту, которая не хватает, обязан был предоставить, там написано, из местных бюджетов. Мисс...» там не написано конкретно, что желтых хвост. Из местных бюджетов. Деньги проходят следующий круговорот. Итак, есть у нас государство, есть у нас СМСЧ, есть у нас местный бюджет города Желтые Воды. Государственные деньги, которые были выделены на этот год, составляют примерно, примерно 32 миллиона гривен на содержание СМСЧ. В действительности для содержания СМСЧ потребуется примерно 57 миллионов. Примерно. То есть дельта вы видите, 57 минус 32 миллиона, примерно. И начали работать. То есть деньги с государственного бюджета заходят, мы являемся распорядителем этих средств, и эти деньги транзитом отправляем в СМСЧ. На сегодняшний день дельту, которую им все равно с бюджета государственного не хватает, 32 миллиона разбито на 12 месяцев, и каждый месяц эта сумма заходит. Поскольку эта сумма изначально не хватает, то дельту эту додаем мы с нашего, с нашего желтоводского дефицитного бюджета. Потому что 270 миллионов, которые составляет общий бюджет города, общий, 70 примерно, только 70 миллионов мы зарабатываем, это да, вот это наши деньги, 70. Все остальное это субвенции, дотации и так далее. Это называется трансферты. Это тадельта, которая приходит опять же из государства на бюджет. И вот эти 70 миллионов, которые у нас остаются, ну сейчас 75 примерно. Примерно половина уходит на содержание нашего заклада коммунального отдела образования, примерно 35 миллионов, половина уходит. А остается половина вот это вот, 40 миллионов. Вот это 40 миллионов, вот это ни в чем себя не отказывает. Дороги, крыши, уборка города. Павел Владимирович говорит, денег нету. Так нету денег, потому что туда-сюда денег не осталось на покос травы. Беспритульные собаки надо, кладбище надо, дороги надо. Крыши не делали никогда надо, канализацию ремонтировать надо, теплосети надо, финансовую помощь теплосетям дай, это туда дай. Чтобы не отключили свет, деньги дай. Вот это дай, остается ничего. Так вот, до тех пор, пока мы еще вписывались, на сегодняшний день мы вот эти вот дельта наши отдались больше 7 миллионов с нашего вот такого, до 10% нашей доходной части. Мы отдали уже в СМСА. Еще раз обращаю внимание, мы не можем ни реорганизировать, не реорганизовать, не ликвидировать, ни контракт перезаключить. Мы не можем, потому что на двух стульях сидит руководитель. Тут госбюджет, а тут мы дельту даем, как хотите давать. Область обещала. Область нам денег не дала. Каким образом поступают в других городах? В других городах поступают там, где были такие специализированные санчасти, специализированные медсанчасти. Если город в состоянии обеспечить содержание медицины, например, Южноукраинская, ну такая атомная станция, вы же представляете, какие там бюджеты в городах, или горишние плавником, Комсомоль, где карьеры, кстати, Константина Живага там успешно работают, то в этих городах содержание СМС-части обеспечивается полностью за счет местного бюджета. Пятихатская, кстати, больница содержится за счет областного бюджета. Пятихатская районная больница содержится за счет областного бюджета. Наш бюджет такую больницу в таком виде не выденесет. Просто ну, нет денег для содержания этой больницы. По эпид ситуации значит, за прошедшую неделю 69 человек заболело в РВИ. Кишечных инфекций два случая зарегистрировано. Значит, были укусы насекомых, 4 случая укуса осами. Значит, из них один крайне тяжелый, анафилактическая реакция была. Хотелось бы жителям сказать, чтобы они своевременно обращались за медицинскую помощью, или вызывали скорую помощь, или своевременно приезжали в приемное отделение, в общем, обращались в медицинское учреждение. Потому что анафилактическая реакция в течение 5 минут человек может умереть. Поэтому просьба обращаться своевременно. За прошлую неделю у нас 18 родов. Это больше на 40% от, от предыдущей недели. Из них 8 иногородних родилось. Значит, по роддому. У нас в августе месяце роддом закрывается на плановую дезинфекцию. Поэтому всех беременных, роженец будут возить в кривый рук. Вот. С 1 сентября роддом откроется. Значит, по поводу травм. За прошедшую неделю было три обращения по поводу травм ну, укусов животных. Один, одна травма тяжелая. Укус собаки. Значит, собака известная, но она была, в общем-то, убита. Поэтому пациент был госпитализирован в травматологическое отделение и получал вакцинацию. Завтра у нас машина поедет за вакциной антирабической. У нас выделили 100 доз вакцины. Индийская вакцина Рабипур. Вот. 100 доз это примерно 16 человек полной вакцинации антирабической вакцины. Вот, поэтому те тяжелые случаи, тяжелые травмы, в общем-то, все получат вакцинацию против бешенства. Что у нас еще? У нас сегодня, значит, поломался рентгенаппарат в приемном отделении. То есть у нас на базе хирургического корпуса Залишився один рентген-апарат в робочому стані. Єдін один флюорок. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.